Вітаємо всіх, хто сьогодні приєднався до перегляду програми Ранок надії. Доброго ранку, друзі. Вас вітають її ведучі Нелі та Роман. А в історичному календарі я розповім вам про визначні події, які відбулися в історії людства, саме 13 січня. А також на нас попереду чекає зустріч з гостем. Досить цікава. Ми будемо говорити на тему, як вирішувати конфлікти. Отже, не пропустіть, і не перемикайте. Ну що ж, друзі, 13 січня 1928 року у трьох будинках містечка Шенектеді встановлено перші експериментальні телевізори для демонстрації можливостей прийому телесигналу в домашніх умовах. Перше мерехтливе зображення людської голови з'явилося на екрані, зробленого за допомогою пустої коробки, в'язальних спиць, бляшанки з під кексу, велосипедного ліхтаря та картонного диску. Цей винахід зробив шотландець Джон Лоджі Бейлд у 1925 році. А вже через три роки в США продали перший у світі телевізор. Він коштував 75 доларів, що дорівнювало двом середнім заробітним платам звичайного робітника. Та вже через 30 років 9 з 10 американців могли вільно дивитися телевізор в себе вдома. Як виникло телебачення завдяки розуму і таланту винахідників? Чи може в цьому була воля Господня? Можна сказати, напевне, лише одне: саме завдяки цьому винаходу ви зараз можете насолоджуватися ранком надії разом з нами. 14 січня 1942 року почалося примусове вивезення населення України до Німеччини. Цих полонених гітлерівці називали остарбайтерами. За три роки німці вивезли з України до 2,5 мільйонів чоловік. Більшість з них працювали на приватних підприємствах і жили в спеціальних таборах під суворим наглядом адміністративно-поліцейських спецслужб. Їх заробітна плата становила 30% від платні німецького робітника, тож більша частина коштів йшла на оплату харчування і житла. За спробу втечі остарбайтерів карали смертю або ж ув'язнення. Така ж нелегка доля їх чекала і після закінчення війни, оскільки на батьківщині їх звинуватили у зраді, і частину з них репресували. Також 13 січня 1993 року у Парижі представники 130 країн підписали конвенцію про заборону розробки виробництва, накопичення і застосування хімічної зброї і її знищення. Нагадаємо, що вперше такий вид зброї було застосовано в роки Першої світової війни. В того часу її використовують багато країн. Наша держава та народ, якої відчув на собі жахливі наслідки. Чорнобильського лиха повною мірою усвідомлює загрозу катастрофи, що несе в собі ядерна зброя. Тож виконання конвенції один з найважливіших напрямів політики України. Зброя не лише символ зла, це також символ непокори волі того, хто нас створив. Тож можливо краще довірити всі непорозуміння і конфлікти Богу. Він точно знає, як їх вирішити без використання цього жахливого винаходу людства. Ну що ж, у мене на сьогодні все передаю Романе. Тобі слово. Дякую Нелі. Було дуже цікаво послухати ці події. Вже незабаром на нас чекає зустріч з гостем. А хочу запропонувати зараз, щоб ми подивилися не менш цікаву щоденну рубрику Шклянка води, яка виходить в ефір кожного дня. Тож замить шклянка води. Доброго ранку всім, хто приєднався до рубрики Шклянка води сьогодні з вами Віталій та Світлана. Світлана, а дозвольте без запитати, яких домашніх тварин ти любиш? Ти знаєш, у мене вдома кролик є такий гарнесенький. а ти до чого це питаєш? Мої друзі планують купити своєму синові якусь домашню тварину. І перш ніж це зробити, вони хочуть зважити всі за і проти. І скажи, що потрібно враховувати при покупці такої тварини? Це добре, що твої друзі замислюються над цим, адже перш ніж купувати тварину домашню, потрібно бути готовими піти на певні дже, на певні жертви. Адже домашній улюбленець внесе значні корективи, в звичайний розпорядок життя. Так, доведеться приділяти багато вільного часу на його догляд. А якщо це собака, то її потрібно виховувати, дресирувати, гуляти з нею. Хм. Окрім того, наприклад, якщо це собака чи кіт, то вони залишатимуть свою шерсть всюди по будинку і доведеться проводити дещо частіше та ретельніше прибирання, ніж раніше. Окрім того, у деяких людей існує така проблема, як алергія на шерсть домашніх тварин. Якщо в сім'ї хто-небудь страждає алергією такого роду, то доведеться відмовитися. от придбання собаки, кота, хомяка или морской свинки. Светлана, скажи, а есть какая-то польза от домашнего Звичайно ж, Віталік, є. ну дивись, ти приходиш додому, воно тобі радіє, біжить тобі назустріч, а потім ще коли тобі сумно, воно тебе зігріє та ще й помуркоче. Ну це ж ні з чим взагалі порівняти не можна. А взагалі, якщо взяти до уваги дітей, то спілкування з домашніми тваринами завжди сприяє їх емоційному розвитку, адже вона вчиться співчувати іншим, зважати на бажання свого вихованця, відчувати його настрій. Ці якості дуже важливі для розвитку гармонійної особистості. Для дитини важливо, що жива істота приймає її без критики і з повною довірою. Крім цього, перебуваючи в компанії домашньої тварини, дитині легше подолати страх самотності і пережити відсутність або неуважність зайнятих батьків. А ще як стверджують психологи, активним дітям потрібен постійний партнер для ігор. І чи може ним стати домашня тварина? Так, крім того, гіперактивний малюк заспокоїться, коли гладить кішку або собаку та вчиться контролювати свої емоції і силу рухів. Тому якщо у вас дитина дуже активна, доречно буде завести кошеня чи цуценя. Тільки приділіть достатньо часу для того, щоб навчити свою дитину правильно поводитись з новим другом, щоб не завдати їй шкоди. Тож, нехай домашні тварини приносять вам і вашим дітям радість. А ми прощаємося з вами. До зустрічі! З нас в житті зустрічався з конфліктами вдома, на роботі, на вулиці, в магазині, в транспорті. Конфлікти існують рівно стільки, скільки існує людина. Чому ж вони виникають? Як їх уникнути або вирішити? Як ви вже здогадали, сьогодні ми говоритимемо про конфлікти, і допоможе нам в цьому гість нашої студії. Консультант по сімейних відносинах Лідія Дмитрівна Нейкорс. Доброе утро. Доброе утро. Ради Лид... сегодня с вами застретиться и та, поговорить про эту тему. Лидия Дмитриевна, то что же такое конфликт? Вот многие думают, что конфликт это какая-то драка, это и говорят вот вчера такой конфликт у соседей был за стенкой. Ну так на по телевизоре показывают, что там какие-то да. противостояния, то это конфликт, скажут. Все дело в том, что конфликт это не драка, не ссора, это не крик конфликт это разные мнения у разных людей и встреча этих мнений по какому-то поводу вот один вопрос но люди разные понимают по-разному это это уже конфликт мнений с этого начинается все остальное mm -hmm. так если мы остановимся только на этом определении то мы уже определяем что драка это метод решения при прийти заставить человека прийти к моему мнению то есть это насильственный метод заставить человека изменить мнение. Uh -huh. Ну, а конфлікт як був, так і є. Тобто конфлікт існує, коли є дві протилежні сторони, да, які навіть мнения. можуть просто думати по-різному. Да. І це вже конфлікт, але методи різні. Ну, mm. знаєте, є метод а, с, сварки. Багато людей вирішують конфлікт за допомогою сварки. Покричати, а, позриватися один на одного, знаєте. І деякі думають, що це і є правильно, бо ти звільняєшся від негативної енергії, яка в тебе є, і потім ти заспокоєний, бо ти. Думав, что ты вырешил конфликт, сейчас это так, правда, чини. Вы знаете, меня удивляет э, во многом, что даже э, хорошие психологи, вроде бы толковые люди, но они тоже имеют такое мнение. Из, вы избавьтесь от отрицательной энергии, которая у вас так, есть, так, так, так. и вы выплесните ее. Но не можете вы дать э, кулаком в нос э, своему оппоненту. Сделайте его чучело. И дайте ему. То есть все равно выплесните эту энергию. Я, например, в корне с этим не согласна. Потому что если человек, который рядом с тобой находится, имеет свое мнение, в первую очередь я, как тоже человек, как личность, обязана, как перед Богом, как личность, обязана уважать личность другую, какого бы возраста она ни была. И как, какое бы мнение у него ни не было. Значит, мы выходим к решению конфликта только через одно условие – уважение к личности. Так теперь скажите, пожалуйста, может ли уважающая личность другого человека начинать с ним ссориться, кричать на него или драться, чтобы заставить его думать так, как делаю я? Это уже не может быть. Значит, есть какие-то другие методы решение конфликта. Ну, Об этом это, будем как говорить. бывает. когда люди, сначала они говорят по-разному, потом да. они начинают ображать друг одного, потом да. хит уже... В... Они, впускают, они там, поднимают на несколько тонн свой голос, тот так, тоже так, поднимает так. свой голос. Так. Это называется решение, решение конфликта, о чем мы говорили. Конфликт — это разные мнения. И вот они начинают приходить, хотят заставить друг друга прийти к одному мнению, к тому мое мнение, Правильное, другое мнение неправильное. Он в этом уверен, и он хочет заставить другого человека иметь такое же мнение, как у меня, и делает это посредством авторитарных методов. То есть я его пересилю, я его заставлю, я так буду кричать или так дам ему, что он согласится со своим мнением. То есть, это я выделяю столько негативной энергии, что может быть тот человек, который останется все равно при своем мнении, но он подумает, что мне связываться с ним. Я лучше соглашусь и уйду спокойно. Но делать буду так, как я хочу. Этот метод пассивного решения конфликта с той стороны, а с моей стороны это авторитарный метод решения конфликта. Это неправильный, неконструктивный метод. Есть более конструктивные методы решения конфликтов. Но главное, первое, что мы должны иметь каждый в себе, все люди, вообще хорошо было бы, чтобы это у всех людей было. Уважать мнение другого человека и знать, что каждая личность имеет право на свое мнение. Какое бы оно ни было мне противным так, и, и причины, неприемлемым, да, кажется, да, но думал, я имею право только уважать это мнение. А дальше уже работать в отношении прихода к общему знаменателю. Так. Это уже другое. Лидия Дмитриевна, мы опытали пересеченных граждан. Что они думают относительно того, как попередить конфликт? Дуже цікава дум, думка суспільства. Давайте поглянемо на екран. Як можна попередити конфлікт? Ну, спочатку не створювати ситуації такої, щоб його не було. І, звичайно, жити з надією. Ну і вірити в те, що все буде добре, і посміхатися людям і не створювати проблем ніяких в житті. Тоді я думаю, все буде добре. Внутрішньо зібратися, улыбнутися, розслабитися і все. Не реагувати, зважено приймати думки, зразу не висказувати все, що наболіло, Пере... Декілька хвилин заспокоїтися і щоб. выиграть конфликт, нужно избежать его. Каким образом? Это просто нужно найти способ, способ, который может, может предотвратить этот конфликт. Во многих случаях можно просто промолчать, развернуться и уйти. Вот так вот, например, можно предупредить конфликт. Ну, надо уступать, наверное, друг другу. А ях еще можно и конфликт? Треба думати, що за своє відповідь, за свої поступки, що ти робиш. А, знайти більш-менш компроміс між людьми. Що ж, всі достатньо обізнані як. Можливо, в кожного свій метод є, як вони виходять з конфліктних ситуацій, але е, правда, життя тако, що ми така, що ми все ну, так чи інакше ми конфліктуємо. Немає, певно, такої людини, яка б. Е, В жизни не встречала конфликт. Что вы можете сказать с привода почутого? ну Ну, они вообще говорили каждое свое мнение, и как правило наше есть, мы уважаем мнение каждого. Но вот распределить вот эти знания о отношении решения конфликта можно на несколько групп людей. Некоторые люди сказали так, лучше всего промолчать и уйти. То есть это как раз и есть метод решения конфликтной ситуации. Не решать ее, а уйти. И многие в семьях даже решают так. Как только начинаются какие-то конфликтные ситуации, то есть жена уже говорит, что что-то там не то, что делает мою шапку на голову, добери закрыл и пошел гулять. То есть он не решает этот конфликт, но он его таким образом как-то реагирует на него. Это метод умолчания. То есть я не буду реагировать. Некоторые бурно хотят пересилить другого, доказывают. Тот сопротивляется, вот это метод авторитарного э, решения. То есть вот эти вот методы решения зависят от состояния человеческого ума, психики и способов управления ситуацией в коллективе. У каждого человека стиль управления или модель управления своя. Но мы знаем с вами, что есть четыре модели таких. Авторитарный метод, когда ты давишь на мнение другого человека, и в этой конфликтной ситуации тебе все равно, какое мнение другого человека. Ты считаешь, что твое мнение это самое верное. Второе метод решения: вот как один мальчик там сказал, лучше всего вообще избежать и уйти. Это равнодушный метод решения ситуации. Угу. То есть ты остаешься при своем мнении, я при своем, мы ругаться не будем. Все. Но мнение конфликта остался. Есть еще один метод метод подчинения, то есть я не хочу беды, я не хочу драки, я не хочу ссоры, мне не надо это. лучше я соглашусь с твоим мнением, то есть я знаю точно, что я прав, На но я соглашусь, хай будет гречка, а бы не суперечка. то есть человек всегда подчиняется другому мнению, лишь бы не было ссоры. это тоже неправильно тот человек, который имеет... Он да, не полностью. Да, не в выход, выходе ситуации. Мы не исправляем ситуацию. И только mm -hmm. один метод, который правильно решает конфликтные ситуации, это авторитетный метод. И у авторитетного метода решения, если люди умеют пользоваться этим методом, первый принцип ⁇ это уважение к личности другого человека. И за уважение к нему он не будет ни кричать, ни драться, ни хлопать дверью. не починятися, тому що він уважає цього чоловіка і хоче йому добра. Це єдиний метод. Що дякую вам. Я лише хочу нагадати сьогодні, що ми говоримо про те, як вирішувати конфліктні ситуації. Якщо зараз в наш, нашій дискусії ви не почули відповідь на ваше питання, ви хотіли б, щоб ми відповіли вам, то ви можете надсилати свої питання на електронну адресу телеканалу або зателефонувати номерами гарячої лінії. Якщо вас цікавить якась тема, ви також можете її запропонувати. Ми охоче будемо її обговорювати. Что ж, мы продолжим, есть выход из конфликтных ситуаций, как можно решить конфликтную ситуацию, если она выникает? Конечно, есть. Это и есть метод авторитетного решения конфликтной ситуации. Что это за метод? Расскажи немножко. Он содержит в себе, так можно распределить, на четыре шага. У вас есть какой-то конфликт с другим человеком. Первое, что надо, не злиться на него. А уважая его как личность, уважать и его мнение. Так, Пусть цем, она даже крайне сказали, нам не же. подходит. Но первое, что мы делаем. Мы решили конфликт решить с человеком. Я должна э, сделать такую ситуацию, чтобы мы сидели в одной позе. Вот вы сидите сейчас в такой позе, как можно решать конфликт. Вы рядом друг с другом. Если вы повернетесь друг к другу, вы можете решать конфликт. Именно поза, это является, э, такая поза называется «глаза в глаза» или «поза уважения». Вот вы сидите, уважая друг друга, не один стоит, другой сидит, а именно вот так, когда ваш голос идет прямо навстречу друг другу. Это первое условие. Второе не менять интонацию со спокойной. То есть спокойная интонация, спокойный тон. Очень трудно это сделать. Если человек недоволен, если он уже у него бурлит и кипит там, то особенно женщины, да и мужчины, они все, каждый человек, он не может не выразить эту эмоцию. Да, в общем, автоматично Да, и он автоматически выливает на него эмоцию. А вот эмоция, которая выражена в этой недовольной ситуации, она как вирус гриппа. Мгновенно поражает мозг другого человека, и у него вырывается несколько раз больше такой же интонации. Поэтому, если один скажет: "Ты не прав", и таким голосом, а вот скажет: "Ты посмотри на себя", и все, конфликт не решен. А что же делать дальше? Когда вы подбираете интонацию, я очень хорошо всегда советую своим э, консультируемым, как это делать. В это время, когда вы хотите решить ситуацию, знаешь, что другой человек иначе думает, вы подумайте. С чего вы начнете говорить с ним? С чего начнете? А надо начинать всегда с того, чем этот человек вам приятен. Чем этот человек, да, за что вы его уважаете, за что вы его любите. И поэтому, когда вы об этом думаете, ваши эмоции все успокаиваются. И вы начинаете говорить, дорогой, если это с мужем, например, дорогой, ты очень хороший муж, я тебя очень уважаю, ты хороший хозяин. Но этот хозяин перед этим вам прошлепал по грязными сапогами по кухне и вышел назад. И вы начали там это... Конечно, у него было мнение, что ему надо взять там что-то. У вас мнение, кухня должна быть чистая. И вот вы начинаете готовиться к этой ситуации. Не вдогонку кричать, а мы уже договорились, сидя, в одной позе. Значит, вы ждете момента, когда он сядет рядом с вами, или вы сядете к нему. И вы говорите спокойно голос, ты прекрасный хозяин. Я тебя очень люблю как мужа, как ты замечательный такой мастер. Но я очень огорчена, это второе, что нужно сказать, о своем эмоциональном напряжении, которое было, не которое сейчас так есть, а которое было. Вот было у меня, я очень разочарована, я очень огорчена, мне очень было неприятно. Когда? И обрисовывайте ситуацию. Ты пришел грязными сапогами, прошелся по кухне. Если вы это сказали, следующий шаг, вот вы изложили во втором шаге, изложили ситуацию. Следующее, вы предлагаете человеку в диалог войти. Что сделать, чтобы это, избежать этого? И если эта женщина решает конфликт с мужчиной, то обязательный такой шаг – Дайте человеку продумать ситуацию, как ее решить. Женщины склонны, у них немножко по-другому мозг работает, и они склонны решать тут же и сразу. И поэтому они говорят, ну что ты скажешь? Ну что, он говорит, да, я подумаю, как можно думать? Тут завтра опять шваброй шуровать? Давай сейчас мне говори. И они не правы, они накаляют обстановку. Если мы разговариваем с мужчиной, нужно дать ему время обдумать ситуацию, и чтобы он принял такое решение, чтобы его мнение было изменено. Мужчина не может тут же и сразу менять свое мнение. Он должен обдумать. Дайте ему такую возможность, если это беседа с мужчиной. Если это беседа с ребенком то в этой ситуации диалога вы показываете, какая была неприятная конфликтная ситуация, ребенок хочет это взять, а вы не даете, он кричит, вы должны сидеть с ним рядом, сказать, ты замечательный мальчик, я тебя очень люблю. Но И меня очень огорчает, что ты так истерически э, вот это делаешь. Вот истерика очень хорошо исцеляется таким решением конфликта. Ведь ребенок тоже решает конфликт так, истерикой. Так, так. Он хочет заставить вас изменить мнение, и поэтому вы его садите и говорите: если ты будешь так делать, то я вынужден буду тебе дать две розги или три розги. Ты выбирай. А если ты этого делать не будешь, мы мирненько поговорим и решим, что делать мирно. И вот ребенок думает: а правда мама дать две розги или нет? И он на следующий раз может испытать вас. Он обдумал ситуацию, но ребенок обязательно делает испытательные шаг, он опять начинает поднимать истерику. И тогда вам не надо переживать, вам не надо краснеть, вам не надо кричать. То есть конфликт решается мирным способом. Вы ему пообещали, что если он будет истерично кричать, вы ему дадите две розги. Вы с глубоким сожалением, но с чувством глубокого уважения к этой личности берете розгу и даете ему по голой попе две-три розги, как вы пообещали. <свят> ребенок уже отлично. знает, да, он уже знает, <свят> что если мама сказала, что конфликт будет решаться вот так, что он должен изменить свое мнение, потому что будет неприятная ситуация, ребенок быстренько будет думать, как же это сделать. Вот этот метод четырехшагового, это я еще хочу повторить все четыре шага. Первая поза, Второе – интонация и информация, как она должна передаваться. Третий шаг – это дайте время для обдумывания. А четвертый шаг – уважайте выбор. Если это ребенок, уважайте его выбор получить розгу. А если это взрослый человек, вы ему сказали, ну я в следующий раз, давай мы обсудим это. Если ты не сможешь, ты скажи мне, что ты хочешь, как решить эту ситуацию. Мне это неприятно. Если человек говорит, о своем мнении, а оно вам неприемлемо, вы можете выразить это во втором шаге, в информации. Дайте информацию настолько глубокую, чтобы вторая половина вашей семьи или другой человек, просто личность, мог обдумать, каким образом он может измениться со своей стороны, в чем он пойдет на уступки. Если вы говорите это спокойно, человек с удовольствием пойдет на уступ. Спасибо вам, Лидия Дмитриевна, это цікавий в мастер-класс про те, как дипломатично выйти за четыре крок из конфликтной ситуации. Сейчас нам приятно было послушать. Вы тримаєте в руках Библию всю программу, трамала, я думаю, варто зачитать то, что написано в ней с приводу конфликтных ситуаций, возможно. Иисус Христос сам учит, как решать конфликты. Во-первых, он всегда учил своих учеников. Они же там конфликтовали постоянно, и он давал им правила. И решать конфликт нужно не со стороны "я лучше, мое мнение лучше", а лучше унисься и будь э, смир, смирением, будь слугою, уступи, если, если насколько это возможно. Но самое главное, когда конфликт не решается, вот тут меня очень поддерживает 18 глава Матфея. Конфликт не решается, кто-то меня оскорбил и ушел, и трахнул дверью, и все. А я должна как-то думать, он же виноват, он пусть идет ко мне и решает этот конфликт. Так вот, Библия именно об этом говорит. Если согрешит против тебя брат твой, пойди и обличи его между тобою и им одним. Вот эти четыре шага должны, должен делать первой инициативой быть тот, кто не виноват. И потому что мне легче, если я не виновный человек, мне легче пойти решить. Он как виновная сторона, он с трудом это делает, ему надо покаяться, осознать. Поэтому, если ты прав, иди, тебе спокойнее и свободно. Вот это мне э, в моей жизни этот стих играл огромную роль. Я всегда вот это вспоминала. Ты считаешь себя невиноватой, то иди, тогда и выясни этот конфликт. И вот эти четыре шага делает тот, кто умнее, кто э, сознает ситуацию глубже. И кто, если считать себя невиновным, пожалуйста, иди четырешагово и решай. Что ж, так дякую, это интересно. На жаль, у нас уже вже так много времени, чтобы сказать еще больше. Я знаю, что вы можете это сделать. так. так. Это ну, большая тема, конфликт. Ну, а все равно тема. мы осветили, хоть трошки сегодня поговорили про это. Я думаю, это было полезно. Так як треба, що ж дякую вам, Лідія Дмитрівна. Головне, що ми зрозуміли, що конфлікт це не є щось таке страшне, чого варто побаюватися. Так головне, який метод вирішення конфлікту ти вибереш. Це естественна життя. Так, кожен має право на своє мнення. Так ну що ж, кожна людина має власні погляди та інтереси, які можуть суттєво відрізнятися від ваших. Отже, перш ніж вступати в конфлікт, зупиніться і подумайте, чи потрібно це і чи корисно це буде для мене. Найголовніше в усіх життєвих ситуаціях намагайтесь брати приклад з того, чиє життя було досконалим з нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Він вам допоможе мати терпіння і мудро чинити у всіх життєвих ситуаціях. Що ж, зараз час э, ранку надії, коли ми звертаємося до Бога в молитві. Я думаю, варто це зробити на початку дня, щоб э, відчувати э, Божу охорону, опіку над нами. І щоб він змінював наше життя. Давайте ми помолимося в цій студії і передамо благословіння всім нашим глядачам. Дорогой наш Господь, ми так благодарны Тобі, що ти сьогодні відкриваєшся перед нами як любящий, прощаючий. дорогой наш Спаситель. Мы благодарим Тебя, что Ты учишь нас решать конфликты. Мы все люди, Господи. И на этой земле у нас часто получается разные мнения у разных людей. Но нам нужно вместе жить, вместе работать, вместе учиться, разговаривать друг с другом. Помоги нам такие методы применять в решении наших разных мнений, чтобы они прославляли имя Твое небесное. Если у наших телеслушателей где-то есть конфликты в семьях или на работах, или они огорчены этими конфликтами, дай им мудрость, Господи, чтобы они могли правильно их решать Твоими небесными методами, как Ты учишь нас из Священного Писания. Услышь нашу молитву. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Что ж, дуже вам вдячні за то, что Дякую. вы сегодня были в нашей студии. Бажаем вам гарного дня прожити и до встречи в новых программах. Спасибо большое. Ну що ж, друзі, а на сьогодні все. Бажаємо вам гарного дня. Які б труднощі сьогодні вас не спіткали, які б конфлікти не виникали, пам'ятайте, що поруч з вами є той, хто постійно вам допоможе. До зустрічі в наступній програмі Ранок Надій. Щасливо! Щасливо.